Hello, дорогие друзья! С вами сегодня, как всегда, Кофе, Хайперклейц и Дифа, и сегодня у нас модичок в CSGO! Всем йоу, пацаки. Так, ну что ж, у нас сегодня вот такая вот замечательная карта. Сегодня мы с вами, друзья, перемещаемся. Это Африка, или что это вообще? Вообще было название, что это Африка. Так что вы сегодня в Африке, да. Вот, нычек много, телепортов много, поэтому, друзья, всем желаю приятного просмотра, приятного аппетита. Ну а мы погнали! Так, ну чё, парни, все, первый раунд, Андрюха, маньяк, куда? А, и это все, ага. Не-не-не, осторожно. Хорошо, подожди, а чё я не могу? Так, во, все, нормально. Так, я понял, тут надо использовать небольшой элемент паркурчика и... Долетел. Отлично. Ну что, пацаны, жаренькая курочка сейчас у нас получится, да? Так, Андрюх, ну мы смотри, мы на мангальчике, мы тут на шампуре как бы это, смотри. Да, смотри, нас тут поджарят сейчас. А Олег посажен. Я понял, вы на священном. Андрюх, ну давай, ищи, это твое племя как-никак, давай, ты же должен знать. Опа! О, пацаны, здорово. Ну здорово, говно пришло, здорово. пацаны. И чё? Священный огонь И чё инквизиции, будет? да? Это жертвоприношение вообще-то мы сейчас делаем, понимаешь? Андрюх, это нет, жертвоприношение самому главному маньяку. То есть тебе, Андрей, это все посвящено тебе. Стой, иди сюда, А он не Андрей. Андрей, Подали. теперь песенки вокруг меня ходить, Так, давай. слушай, Паша, ты не Да, знаешь, давай, что как... священный огонь инквизиции. Нет! Я тебя сожгу, давай. Нет, нормально. Лёша, нет! Уходи оттуда! Лёш, не надо! Давай, нормально, Лёх, нормально. уходи говорит, оттуда. хорошо, Лёх, жертвоприношение нет. самое Песенки то. должен петь, Андрей. Да Давай, какие песни? нет. Какие ритуалы, пацаны? О чем вы вообще говорите? Слабый. Уходи, Лёха, уходи оттуда, Лёха! Что вы сюда. делаете, пацаны, а? Иди сюда, Паша, иди сюда. Какой Паша? Пойдем, Олег. Какой Паша? Какой Паша? Я вот он. Какой Паша? Ты зачем ушел с огня? Я иду на Зачем? огонь. Ты нарушил Иди на огонь, нарушил иди на традицию огонь. ритуала. Давай, Иди Лёх, на огонь Лёх, обратно, сюда, Лёша. давай сюда. Леша, иди на огонь обратно. Да встал, Давай, все нормально. всё. Не, ну не надо. Давай, священный Андрей, ну огонь. отпусти Я его. умираю. Ну что он тебе плохого Священный такого огонь сделал? инквизиции и все. Он не верит в моих богов, все. Андрей, нет! Лёха, трожь беги, его. брат, спасайся! Зря Лёха, ты беги, сделал. спасайся! Ты понимаешь? Нет, ты зачем друга моего зарезал-то, а? На пути. Ты зачем друга моего зарезал? Нет. Иди сюда, Олег, все, Олег. Иди Нет, на костер, нет. Олег, на Ну костер. что, что Паша за Нет. тебя бегает, а не на Нет. Отдай мне Пашу, я тебя Так он за Так тебя он за тебя бегает! А что за камень такой тут там валяется? Так, ладно, я пошел в Олег, кусты, Олег, в ты кусты, последний, в Олег, кусты, в кусты. Что там будешь делать? уйдет. Хватит Ты кого Ты обманываешь? озеро, братан. Я здесь каждый Хватит угол знаю. преследовать меня, отстань! Я здесь каждый угол знаю. Отстань. Все, стоять, остановись, Олег. Нет, Давай, нет! Стой. Нет! Олег, все. туда нельзя Олег, прыгать. прощальные слова. О, сзади, смотри! Что там сзади? Нет, сзади бежать! Ну тут даже Молодец. безысходность, понимаешь, да? Так, пацаны, продолжаем. А Где маньячок-то у нас и Лёша. О, Андрей, погнали со мной. Смотри, Погнали, помнишь, что ты мне погнали. показывал? Вот тут вроде Давай, какая-то давай, точка давай, была. давай. Во, Паш, давай с нами. Вот это Олег, другое нормально. уже дело. А ты думаешь, он не догадается? Я думаю, что Лёша не знает, как сюда попасть. Я думаю, что Лёша... Ну, сейчас узнаем, пацаны, сейчас узнаем. Паша, смотри, с погодите. маньяка А ты в курсе, что Что такое? Чё Паша такое? с маньяка ушел без... Ну чё, Лёша, знаешь, как сюда попасть, нет? Смотри, граната. Это что за гранаты прилетают такие? Не надо, Кино- не кино- надо. Это бомбочки такие сверху прилетают, да? Ну знаете, Не, Смотри, мне на реально дереве. интересно, Лёх, ты знаешь, как сюда попасть или А нет? ты знаешь, Олег, дереве? как спуститься отсюда вообще? Самое главное, знаете, что, пацаны, написано было, что на этой карте 27 нычек. Но знаю я 27? только 3 нычки, а где все остальные, я не могу понять. Олег, как спуститься? Мадея. Слушай, хороший вопрос, Андрей, да. Мадея. Интересный вопрос, интересный вопрос. Не надо А, спускаться, кстати, я всё. отсюда вижу 2 А нычки, чё Леша смотри, вон обиделся? впереди. Смотрите, Леша Мадея. Не, Лёш, не обижайся, ну Лёш. Лёш, Лёша. А, у него Ну, залагало. Лёша. Чё ты стоишь на Ну, месте-то, Я а? думаю, А пацаны. ты можешь повернешься назад, А, во. посмотришь, Да нет? я думаю, не отвлекай меня. В Так смысле? поверни. Вот мы наверху, Лёш. Лёш, сюда, к нам. Ну, Лёша, смотри, вот, на. вот мы сидим, Мы тебя уже да. давно ждем, давай сюда к нам, братишка. Чё там какой-то Киев, пацан? балдеж. Он что-то Да. тупенький какой-то, пацаны. Дайте гранаты, сейчас надо закидать его. Лёх, что, все нормально, не? Я прописываю кое-что. А Тебя что не за про- хватает, Подожди, что он там? старичок. Подожди, что он там прописывает себе, а? Смотри, как он лагает, а? Это ты все лаги прописал? Пацаны, уходим, у него оружие.
У аборигенов нет оружия, у них копье только. Где твои копья, а? Где твои копья? У нас вообще-то в племя с что вы оружием геи, нельзя, это ничего не это значит. правило такое. Ой, кстати, Где надо пики брать оружие. точеные? Опа, пацаны, он сверху стреляет, смотрите. Ой, Опасный, опасный. Вон, смотри, он Алёша. прыгает, он прыгает. Ну, сука. Опа. Отстань, слышь? Сразу говорю, если я в голову попаду кому-то, я не виноват. Не-не-не-не-не-не-не-не. Леша, не надо. Не надо! Леша, не надо, Леша, прекрати. Лёх, смотри, Лёх, хочешь дай подсказку? Смотри, чтобы попасть Пацаны, сюда, тебе надо добраться до мусорки на другом берегу. Жертвоприношение, пацаны. Нет! Не умирай. Жертвоприношение. Нет, нет. Какое же это приношение? О чем ты? Священный огонь Инквизиции? Пацаны, гол за мной, гол за мной, гол за мной, гол за мной. Куда? Пацаны, гол за Ой. мной. Пацаны, вы конченые. Смотрите, я тут нашел еще одну контент нычку, делал. походу. Ай! Нет! Нет, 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 нет. Так, Я Сюда. спрятался, все, все. Сюда. Я видел, Пашка, вот ты сюда. спрятался. Да я вообще Вот думаю, сюда. Апельсинчик, апельсинчик. Да не надо, Леша, Здорово. я пиздам его. Так, Леха, О, у меня осталось конфеты найти только меня. Да это я найду сейчас изи, смотри. Ой, ой, ну давай, посмотрим. Ну вообще ты уже должен видеть меня, как бы, да. Так, Классный бросок, Леха, кстати, очень классный бросок. Леша, чисто бросок Ну давай слабый, посмотрим, чисто. давай посмотрим. Как же Бросок сюда кобры. как же сюда забраться? Слушай, давай подумаем вместе. Давай, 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 давай. Ну на давай. изи, смотри, Олег, Ну, давай, Лёш, давай, забирайся давай, по лесенке, давай, да, забирайся. Да красава. нет! Беги, беги, беги. Нет! А, камень! Я в камень упоролся! Пока. Пацаны, за мной, за мной. Так, за а мной у тебя сюда. нычка куда, есть куда, тогда, куда? Леха? У Надеюсь, меня надеюсь, что есть. надеюсь. телепорт. А, телепорт. Даже Потому что так, ну Паша давай. самый Идёте сильный сюда. из нас На, маньяк. бам. Нет, пацаны, стой, я упал, упал. Да заткни. Сейчас, сейчас. О, так, а чё? Паша прямо самый Опа. стрёмный маньяк. такой, Фига. А, ну слушай, теперь я понимаю, походу, сколько тут, походу, на деревьях только и Страшный прятаться, да? чукан такой. Нет, давайте, Амбе. давайте проверим, давайте проверим. Амбе. Мне интересно, Паша нас вообще найдет или нет? Ну, то есть он как выходить будет, увидеть нас или нет? Кривыми зубами. Так, ну а. чё, Паша? А чё он с СВ, посмотрите, Делай. выходит, самое главное, с Чё? СВ. Стой. Смотрите, А, вы а, что потому такое? что у тебя хп Приглядывается там. Нет, нет. Даже не думай, только попробуй стрелять. Нет, Нет, зачем? Ну, Ты, Лёх, зачем прыгал вообще вниз-то, а? Я думал, меня Ну, пощадит. да, я да, шел да. Зачем пощадить. вот это самопожертвование? Вот зачем? Вот для чего вообще это надо? Так, а где еще? Так, Он Андрей, а думает, как смотри, отсюда? он делает вид, Он что думает, как же сюда попасть, да? Так, ну как слушай, бы мне сюда кажется, тут попасть? еще должно быть где-то неподалеку. Он делает нычки. вид, что он думает, что ему Делать, есть что он Я знаю, умеет что думать, никто что он не умеет услышит, но Паша думать. гей. Не-не-не-не. Так, ну слушай, чё, тварь. где? Не, смотри, он не догадался, отлично. Он ушел, да? Ушел. Я Не, знаю, не, что он не ты ушел, никто он не ушел. Андрюх, прыгает гол за внизу. мной, гол за мной, гол за Парень. Он мной. внизу прыгает. Е. Да не получится туда, что он Кто делает? услышал, молодец. Вот смотри, давай посмотрим, вот давай, что он сделает? Ну что он сейчас Ну, делает? ну. Он смотрит. ничего ж сидит не на нас. сделает. Стоит, Ничего ж смотрит. не просто. Нога чешется, сейчас я почему. Паш, давай подсказку дам. Смотри, чтобы попасть сюда, тебе надо на другой берег найти мусорку, залезть в нее, и там телепорт. Ты знаешь, где Я в мусорка мусорку там? не полезу, слышишь, я что, себя на полке нашел, что ли? Что это? Ой, Андрей. Олег, ты где? Олег? Андрей, Я тебя Олег. потерял. Андрей, вот, ну вот, Где, Андрей. где, Мало времени. Где? Да ну блин, А, вот, вижу. давай, погнали быстрее. Давай. Он бежит, давай. всё, он Да бежит, всё. нет же. Олег, Нет. Так. Олег, беги. Я убежал. А почему он стреляет? Так я не знаю, он вообще офигел, слышь? Где Кто тебе копья, дал я не право понимаю. По таймингу, как говорится. Стой, смотри, у меня тут коробки есть, как бы, смотри. Так, подожди, Ну. кидаю, как я сейчас тебе в лицо копье кину, смотри. Тут должен быть телепорт. На месте стой. Давай, смотри. нет, стой. О, Ну Ну тут серьезно нет никакого Отдай мне телепорта. копье, отдай копье, я еще раз попробую в тебя. Так, хорошо, давай. Копье, А, да? держи. Давай. Всё, большое. А, я на МП рестарт нажал. Случайно. Так, это, Паша, еще раз маньяк, пацаны, я нашел крутую нычку. Идем Мы за должны в мной. дырку идти, Идем да? за мной. А мы с Так, Андреем пойдем так. где-то здесь, погоди, стой. Держи телепорт. Во, пацаны, все, я тут. Во, красавчики, молодцы. Нифига себе. Все, вот теперь у нас реально получается жареная такая вот курочка. А Паша должен нас теперь найти. А чё, Так, подожди, мне стой. нужно- А где Андрей, Лёша? а где Всё Лёша? Лёша! Леша, я знаю, Лёша! он А другой ты не нычки. хочешь к нам присоединиться, нет? Вообще нет желания? ЦУТ. Здорово, терминатор, что ли? Link over Не, ну давай ты- Standard а, Index Range. Подожди. То же самое. Engine. А куда Паша пропал? Мы Квест все пока- пропали, Лё- мы Э! все пропали, Олег. В смысле, пацаны, вы Всё, куда давай все там сам. повыходили? Чё за приколы? А чё Лёха вышел?
Меня Нам кикнуло из КС-ку игры вообще хакнул. полностью вылетело. Ты нам Чего? взломал КС-ку. Ну чё, пацаны, а? Спрятались, я надеюсь, да? Опа, опа. Так, кого это я уже, как понял? Так, ой, здравствуй, так-то Паша, Олежек, здорово. не надо. Ну Надо, что? надо. Паша, надо. плохие новости. Надо, он знает, надо, как туда попасть. надо, Он знает, надо. как туда попасть. Паш, я беги. знаю, как туда попасть. Опа! Опа! Паша. За что? Так, Паш, За мы же в что? прошлом раунде тут прятались, ты чё? Так, Почему как ты, отсюда Паш, выйти? такой слабый, а? Серьезно? Отсюда Ну, вот так вот да, можно у простенько меня, было блин, выйти? проблема. Так, слушайте, Алёша мне... Так, подожди, я кого-то вижу. А я кого-то Нет, вижу? пожалуйста, дай песню. Я тебя умоляю, пожалуйста, Олег. А, что Пожалуйста. такое? А что такое? Ну, пожалуйста, Олег. Ну не давай, трогай меня. иди, беги, спасай. Спасибо. Опа! А тебя я тоже нашел. Здравствуй. А ну вернулся быстро, а ну иди спрятался сюда. и Лёх, я я ж устал. догоню. Лёша, я ж догоню. Оп. Говно поросячье. Так, ну чё, всё, осталось найти только последнего. Пожалуйста, Андрюха, Олег, не надо, Олег, где пожалуйста, не ты надо. можешь сидеть? А, В Помойки. туалете? Своей Помойки. естественной. Так. Своей естественной среде, Андрюш, Подожди, нет. Олег, подожди, пожалуйста, подожди. не надо, Серьезно, не что ли, надо, там? Не надо. Не надо, пожалуйста. Ну давай, даю 10 секунд. Раз, два, три, четыре, пять, Давай, 6, 8, давай. 9, 10. Все. Правильно, 5, 7, 8, 9, 10, так быстро секунды. Ну ладно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Нет, это 7, 8, 9, 10. Ну что ж, маньячок вышел искать Андрея. Так, Андрей. Почему ты мне шанса не дал Так. А ты не просил? Андрюх Я ж попросил нормально, сразу. Меня. Нормально. Лучшая нычка на планете. просто. Да, вообще. Нычка Всё. манекан. Он туда никогда не догадается в жизни. Так, зайти. погоди, слушай, у меня есть одно предположение. У меня есть одна, так сказать, мыслишка. Ну давай, какая? Пускай он это... Ну не надо, ну отстань от меня, пожалуйста. Ну нахуй не пришел. Так, Андрюх, смотри, тут холодильник так. Были Хорошо. Ты чё делаешь, а? Хорошо, Ты давай- монитор да- где? Давай Монитор последний где? шанс, давай последний Монитор отдай. Монитор шанс. положи сюда. Валяется он, как банан. Где он? блядь. Нету монитора. Где монитор Вон валяется? Я не валяется. понял. А, Нету Андрюха, монитора здесь. Он исчез. Ну извини. Куда ну, исчез, слышь? Я ногой наступил, дай мне еще 10 секунд, я Давай, спрячусь. давай. Всё, быстренько, Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ну это 10. быстро слишком. А все, у нас вот такие 10 секунд, понимаешь, ускорены. Не надо. Курочек Что не память надо? мне тут. Кем тут петухи, тот петух. Мгм. Да не надо, да отстань от меня, ну пожалуйста. Кто тебе А, все, ты не знаешь здесь, всё отлично. Нормально. Так, ты здесь? Что? Иди Что? на губ петухов. Так, а где Андрюшка? Что? Петухов около него. Подожди, в смысле? Я в попробуй, своей... Ты ж правильно все делал, что ты? я в Погоди, своей- в смысле? С другой стороны. Я в своей Погоди, естественной среде, стой! всё. Олег меня потерял? Отлично, все, наконец-то. Что? Ты где, Андрей? Я тебя не могу понять. А, вот ты где! Вот ты, сладенький, а! Вот ты где! Тупо без Андрюшика. Ну что ж, дорогие друзья, на этом наша сегодняшняя серия по маньячку в CSGO подошла к концу. Я надеюсь, она вам понравилась. Не поставили лайки, подписались на все наши каналы. Ну а с вами сегодня были, как всегда, Кофе, Энди, Файк, Лейнс и Хайвер. Всем до скорой встречи и всем пока-пока. Покусики, Покусики, кукурузики. Да, всем пока. Эй,